Вас как зовут? Александр. А откуда вы, Александр? Из Кирова. А как давно вы здесь? Как давно вы здесь? Вообще, выехал из лагеря 16 мая. Здесь не так давно, потому что мы много точек проехали. А когда еще ехали, вперед только, только-только еще вперед ехали из Ростова. Вот эти все поля заминированы, укрепления, эти всякие бетонные окопы через Мариуполь проехали, там где-то еще потом все, какие-то попадались. Я с, обледеневшим сердцем ехал. У меня, реально, я говорю, у меня накатывались слезы на глаза. Как народ живет в деревнях, везде. Жили, жили. Жили, жили. Что-то там. Кто сколько смог, накопил, заработал, радовались жизни. И вот такое. Короче, я, я в шоке был, в полном. Но обратно из этой лодки уже не выбранный был. Проводник пришел. Из 20 забрал 10. Остальных сразу не нашел. Сказал будьте здесь, за вами придет другой человек, убьет вас. Вот. И повел 10 человек. Доходим мы, по-моему, в третий или третий или вторая лесополка до этого, до, уже до, до, позиции. Дошли до этой лесополки, начался обстрел, но в лесополку забежали. под дерево упали. Ну, вот я про себя говорю, мы втроем упали. Нашлись тут, кто, кто был, нашли друг друга, двое, оказалось, не, от, отстали по дороге, не, не дошли с нами. Итого восемь из вас, шесть человек нас пришло сначала сюда на позиции. Из них еще, минус я еще я не слышу, не, не соображаю не, ничего. Кругом все болит, течет. Вот. Потом, через несколько дней, только из оставшихся из десяти тоже привели, там тоже, по-моему, не всех, куда те делись, никто не знает, вот такая вот история. Как вас взяли в плен? Как, как вас в плен взяли? А с утра начали стрелять, а я-то ориентируюсь, не сразу, вот. А мы втроем жили в одной яме. Там не окопали, не называть, яма натуральная. Вот. И это. А тут получилось так, они оба один за другим убежали. Я вышел, посмотрел, никого не вижу. В соседних, смотрю, в окопах мужики находятся. Ну, то есть там движение есть. Как таковой, сильность то я еще не слышал. мне куда-то выходить, не слышу ни прилетов, ни хрена. В окопе на, на выходе просто выходил, смотрел, что там происходит. Никого не вижу, вообще никого. Вот. Дело к вечеру. Выхожу из окопа выхожу. И человек проходит, а уже смеркаться стало. Не определил, что это. по каким статьям сидели? Вот сейчас. Вообще, все статьи перечислили. 139, 139, вот сейчас 139, 119, 105, 1. Это что такое? Расшифруйте. Это проникновение в жилище, угроза убийством и убийство. А как вы здесь оказались? Расскажите эту историю. Здесь? Ну, в, на войне. Как вас призвали? Как вы в войсках оказались? Я уже поехал. Это пятый призыв был. Ну, не призыв, а сбор, пятый сбор. Первые у нас уехали, приезжали представители Вагнера в декабре месяце, 10 декабря. То есть прямо к вам на зону, да? Прямо они... Там, там же ухта, это лагеря вокруг. И они приехали по всем лагерям. Провели все разъяснения, какие-то, если вопросы у вот, нас есть. Все. Увезли с нашего лагеря, в тот раз увезли 35 человек. Потом поехала группа от Министерства обороны группа представителей. А потом уже без всяких представителей просто наши местные операторы приносили пачку бумаг и давали заполнять. Ну то есть вас же спрашивали согласие? Согласие. Потом, потом начинались условия создания таких условий, при которых уже оставаться в лагере было невыносимо. Вас же не били или били? Вот в этом конкретно лагере не били, в других были серьезные случаи. Там не только до бития доходило, там были всякие разные изнасилования и пытки и что-то. Вы не молодой человек уже, Александр. За Сколько лет? вам лет? 58. 58. Соответственно, вы обязательно в своей жизни встречались с украинцами. То ли где-то там отдыхали, учились. Может быть, родственники у вас есть? Есть. Кто? Только двоюродные братья. И дальше родня там. Ну, дальше, дальше. От, со стороны бабушки. Вам нормально, что тут ваши родственники и вы их обстреливаете? Я их не обстреливал. И может это как-то и выглядеть будет. Но если честно, я хотел найти против двоих. Один в Запорожье, другой в Никополе. Давно не виделись. Жизнь прошла. У кого где, у кого как. Вот. И вот сейчас такая ситуация, я хотел их найти любым способом. Вы правда верили в то, что они будут вам рады? Я на это не рассчитывал, на какую-то радость или невзгоду какие-то, не неприязнь какую-то. Я просто вспоминаю, вспоминаю наши прежние годы, как мы встречались, как общались. Нас же связывают кровные узы наши мамы, что у другого папа с моей мамой, брат с сестрой. Поэтому я как бы об этом не задумывался. А почему нам не общаться-то с ними? То, что происходит, то, что политики крутят, так нас-то это не должно, по идее в большем смысле касаться не подождите подождите что значит вас это не должно касаться вы и ваши сослуживцы они разрушают наши города они убивают наших людей как это я вас не, это не я, должно касаться я не об этом хотел сказать что не должно касаться то что я говорю творят политики там между собой они там что-то каким-то ищут способ зарабатывания денег или сокращение людей на планете, как они там по научным меркам, то к такому не должны приводить все эти... Ну так вашими же руками, Александр. То есть вы же понимаете, что вы же, ну вы же не раб какой-то, но вам сказали идти убивать украинцев, ваших братьев в том числе, и вы пошли, то есть как же это политики, а, не, а вы не принимаете в этом участие? Знаете, вот я уже говорил, и мне все говорят, не пизди. Я говорю, мне вот слава Богу, Бог и послал. Я ни разу не выстрелил в сторону человека. На полигоне стрелял, вот приехали мы туда, вот может меня и глушонога по велению Божьему, чтобы я не стрелял нигде. Но вы ничего не делали для того, чтобы не убивала Россия. Что сделать я могу? Ну что я могу сделать? А вы такой один, который против... Давайте, это же не СВО, это война. Те, кто возмутились очень сильно, высказался против всего этого. Не конкретно против Путина там, или против Шойгу, кого-то еще, а конкретно против вот этой политики. Вот. Всех, у кого деньги есть, успели свалить куда-то за кордон. Больше не въездные они в страну. А кто ну, нищета, скажем, попросту денег нет, ну тех уголовные дела у сидят в тюрьмах. Все просто. Хорошо. Все очень просто, кроме того, что народ должен показать, что он народ, а не просто стадо. Но вы, допустим, вы не стреляли, но стрелял тот человек, который сидел рядом с вами в окопе, жил с вами в одном блиндаже, и этот человек мог вполне застрелить ваших братьев. Мог. Но как получилось, все, с кем, вот, с кем вот мы приехали, вот наш взвод, он остался там. Двухсотыми? Да. Хорошо. Ваш сосед по дому, по улице, одноклассник какой-то там, одногруппник, кум, сват. Я... Им... Кто-то из них, а то и все вместе, обязательно стреляли в ваших двух братьев. Тут я ну, ничего не ни, ни изменить не смог бы, ни, и не придумать даже, что сказать. Скажите, а Вы э, правда верите, что Ваши братья были бы Вас рады видеть? Но я об этом не задумывался, я же сказал Вам. Эту, эту часть я вообще не рассматривал, рады они будут, не рады, огорчаться. Может, и разговаривать, может, не стали бы. Хотя за что они со мной бы не стали разговаривать? За то, что я живу в этой, я живу в этой стране, а они в этой остались. Мы же, мы же жили в одной стране, выросли в одной стране, ездили друг к другу с папами, с мамами, вместе играли, купались, веселились. А сейчас вот нынешние политики сделали из одной огромной страны 15 всяких разных. А то, что мы просто не хотим с вами жить в одной стране, вам не приходило в голову? Об этом же говорят на телевидении. И как бы так из других республик особо никто не, не говорит, что там не хотим с Россией жить даже общаться не хотят. А может быть вы их просто не слышите? Может быть. То есть понимаете, Я как понимаю. получается, вы хотели, хотели прийти к двум своим братьям с автоматом в качестве оккупанта, чтобы что? Вспомнить, как летом купались в речке? Нет, Вспомнить, как сделать так, чтобы дожить остаток дней в мире и согласии. А если они, у них нет уже остатка, если их уже нет, ну, если нет. их уже убили. Вы знаете, что очень сильно обстреливают в Никополь? Знаете? Мне сегодня сказали. И Запорожье в том числе. То есть сильно уже есть вероятность, что их уже нет в живых, если они не пошли воевать против вас. Понимаете? Да. Так а судя, вот я же могу судить только по экранным заставкам вот этим, то, что нам показывают так, там в России. Здесь я телевизора не видел. Видел только Владимир Его. И то смотрел только вот. Ну новости, когда идут там вести там новости, а там знаете как рассказывают, там же правду не покажут, не расскажут. Но сами же вы слышите, что с вашей стороны идут массированные обстрелы нашей стороны. Ведь вы же это слышите без телевизора. Ну, да, там преподносится, я говорю, всегда в свою пользу все.